Добрый день, здравствуйте, дорогие подписчики и те, кто смотрит мой канал, и те, кто случайно зашел на него в поисках удобного решения для дачи и загородного дома. Вот уже 2,5 года прошло, как моя конструкция, печь, камин, каминофен, Брандербург и отопительный накопительный щиток действует. Что хотел бы за это время, накопленный опыт с вами поделиться. В принципе, растопку уже приспособился я делать простым способом при помощи паяльной лампы и кое-какого оборудования. Я специально разжигаю пробную растопку для того, чтобы показать, что все действует. То ничего за это время кардинального не случилось. Так, давайте я возьму камеру. Опа! Возьму камеру и расскажу дальше. Ну вот смотрите, пошла, как говорится, растопочка. Все как и всегда. За 2,5 года можно сказать, что тяга у этого устройства достаточно замечательная. При растопке я всегда открываю обе задвижки летнего и зимнего хода, для того, чтобы быстрее, как говорится, занялся огонь. Ну а в дальнейшем уже по моим наблюдениям, как говорится, установил вот такой, посмотрите, девайс. Это для различных, как говорится, варочных устройств, купленный на AliExpress, по которому я наблюдаю температуру, которая у нас выходит из самого щитка. В принципе, очень удобно, так как он автономный и у него нет никаких батареек. Можно наблюдать, когда температура повысилась градусов до 200 и огонь стал стабильный, я перекрываю задвижку вот эту, смотрите, летнего хода, и идет накопление тепловой энергии в самом накопительном щитке. Ну вот у меня на уголовке, я говорил, уже установлена термопара. И сейчас она показывает 106 градусов, хотя вот здесь она показывает где-то, ну так не очень видно, 140 градусов. Вот. Я наблюдаю, в принципе, как по термопаре, так и по вот этому, как говорится, устройству обычному. Разницу температуры где-то градусов уже метил 20-30. В принципе, термопара уже как и не нужна. Ну так, для общего сведения, она показывает температуру. Что могу сказать за это время? Щиток и данная концепция зарекомендовала себя замечательно, я считаю. Камина-печь очень быстро протапливает помещение. Буквально за 3 часа вот эти 30 квадратных метров. Вот, смотрите. Вот, 30 квадратных метров протапливает. Вот, где-то 30 квадратных метров. До температуры 15-17 градусов с нуля. Что очень удобно, когда вы приезжаете на дачу, чтобы быстренько протопить. За это время кое-какие, как говорится, дефекты появились, если их можно назвать дефекты. Если они здесь видны, ну вот давайте, вот смотрите, появилась трещинка, такая, как говорится, незначительная, но я предполагаю, она появилась именно из-за того, что не очень аккуратно я сделал вот эту связку выхода трубы с щитком. Не очень удачно задемпфировал. Где-то еще тут есть микротрещина. Вот ее тут можно, наверное, увидеть. Как-то не очень. А, вот, сфокусировались. Вот она вот тут есть. Где она тут? Вот. Вот. Так что это не очень, как говорится, значительный дефект, можно назвать. Ну, в общем, протапливая я его могу
течение 3, 4, 5, 6 часов. Все зависит от необходимости быстро просушить и протопить помещение. И температура вот с этой стороны на выходе отопительного щитка, вот в этой части, где у нас нижний колпак, достигала у меня зачастую во время топки и 100 градусов. Ну, как видите, никаких последствий такой явный перетоп ни к чему не привел. Вот эта нижняя часть, вот здесь можно посмотреть, нижняя часть нагревается где-то от 30 градусов в среднем, где-то нижний колпак, до 80. Вот здесь у нас перекрыша. И верхний колпак уже, значит, идет от 60 где-то до 50 градусов. Что позволяло нам, в принципе, за короткое достаточно время протопить вот, достаточно большое помещение, 30 метров, и накопить кое-какое тепло, которое позволяет в течение, например, ночи до следующей протопки поддерживать комфортную температуру в нашем доме, комнате или, как говорится, половина. Ну, вот пробная топочка у нас прошла, все затушилось. Откроем, чтобы провентилировалось это все. И вот что самое интересное хотел показать. Смотрите, что у нас накопилось за это время, какое количество сажи. Так, вот давайте посмотрим. Это за 2,5 года накопилась сажа. Смотрите, тяга какая есть. Сейчас я попытаюсь запихнуть туда камеру. И мы что-нибудь да и увидим. Опа! Главное не запачкаться. Вот так. Если что-то там видно, можно будет посмотреть. Опа. Можно будет и посмотреть. Так, ну, в принципе, все, что я хотел вам сказать. 2,5 года конструкция работает. Как говорится, вот, кстати, вот так. Ох, какой он тут закопченный, уже выше. Как говорится, копоти много, да. Это выход у нас уже, как говорится, в трубу непосредственно. Да, здесь уже грязи-то побольше, побольше. Но, в принципе, что следовало ожидать. 2,5 года. Сразу видно, что эксплуатация не прошла, как говорится, даром. Значит, надо чистить это все дело каким-то, не знаю, образом. Может, кто-то подскажет, стоит это или не стоит делать. Как говорится, ну, спасибо, как говорится, за внимание. Вот что я хотел рассказать про мое устройство. Отопительный накопительный щиток и печь-камин Брандербург. Пишите, попытаюсь все ответить. Получилось очень много это вопросов по поводу порядовки. Порядовочку я выложу в открытом доступе, так как она оказалась достаточно удачно. До этого я не выкладывал и отсылал тем, кто просил, если у меня это получалось. В принципе, все. Спасибо за внимание. Долгий ролик крутить совершенно бесполезно. Самый главный смысл в том, что сложить этот отопительный и накопительный щиток можно, не имея никакого большого опыта. Порядовка достаточно простая. Он у меня здесь установлен на укрепленный пол. 2,5 года прошло, никуда его не закосило, не завалило. Так что для него, в принципе, можно и, если пол у вас достаточно прочный, нет никакой необходимости, я считаю, делать отдельный фундамент. Ну вот и все. Спасибо за внимание. Подписывайтесь на мой канал. Правда, редкие видео, какое я буду выкладывать, так как много что пока не с чем, как говорится, делиться со зрителями. Ставьте лайки или дизлайки. Спасибо за внимание. Всего доброго. До свидания.